Всем привет! Сегодняшний ролик будет о том, как мы наращиваем мощности в одном из наших серверов. Конкретно вот в этом. Сервер предназначен для резервного копирования. К нему через SAS интерфейс подключена библиотека. Ну, попросту мы его называем магнитофон с кассетками, вот, на который снимаются резервные копии. Также на нем в качестве оперативных резервных копий используются обычные диски там по 4 терабайта. Вот, в общем, объем сервера там около 37 терабайт. В общем, мы на него бэкапы сливаем. Имеется у нас две вот такие планочки по 4 гига. Насколько я знаю, внутри стоит точно таких же две штуки. Вот, решили удвоить. Сейчас я пойду выключу там все провода, потом достанем сервер, ну и приступим. Так, я так понимаю, у нас прикручен где-то. Потому как я его толкнул, и он не пошел. Что это? Хорошая штука, удобно. Поток воздушный прям формирует правильно. Но чтобы он еще сейчас завелся. Потом мы сейчас тут проковыряемся. Память вроде такая же, а не вроде, а такая же. Сейчас я посмотрю для сравнения. Ну это КВР, а это КТХ. Вернее, должно работать, наверное. Сейчас узнаем, что. Консольку подключим к нему. Не узнаем. Работает, но что заморачивается. Что-то упало. Блин, сейчас херобор еще не поставишь. Нет, нормально. Оп. Продуть, конечно, но вроде чисто. Вот, кстати, куча дисковых контроллеров, к которым все вот это вот дело подключено. Один на SAS, который цепляет как раз вот этот вот автолоудер. И два контроллера вот на эти диски. Один на 8, другой на 4 порта. Пока не будут закручивать, плохая примета. Закрутишь, потом не заработает. Ну, видимо, да. Что, запускай, давай. Так. Ну, короче, пока идет загрузка Windows, хочу сказать, что, я считаю, в принципе, наверное, что мы проделали все успешно. Операция была элементарная, просто поставить две планки памяти. Вот. Сервачок наш на платформе Super Micro. Процессор Intel, что еще могу сказать? Операционка 2012. Резервные копии мы снимаем Data Protection Manager майкрософтовским. Версия самая последняя, там 12 R2, по-моему. Вот. Ну, если понравилось видео, ставьте пальцы. Подписывайтесь на мой канал.
Подписывайтесь вот тут вот на мой строительный канал. Всем желаю удачи, ну и до новых видео. Да ну нахуй, я пойду за отверткой схожу. Ну ты псих, что ли, блин? Да рукой она открутилась. 2 оборота не сделала. Ну влом мне было крутить. Потому что он сейчас не навернулся. Потому что там дисков, блин, килограмм на хрен знает сколько. Не, вроде нормально. Ну, здесь сверху что-то снимает. Сзади он, сзади меня.